команды, конечно, атмосфера была идеальна. Все мы знакомы между друг другом основ по сборной, правильно? И как бы и друзья мы все хорошие, и знакомые, и видимся часто. Насчет нашей атмосферы, ну, вообще не может быть даже вопросов. Все хорошо отдохнули, я думаю, и позитивно провели этот день. Какой патриотизм Да, скажем так, уже вспомнили конец сезона, да, что такое наша сборная. Что уже надо будет к ней уже готовиться через месяц-два и ехать защищать нашу страну на Евробас. чуть Праздник получился довольно хороший, эмоции зрителей всегда приятно видеть и слышать, естественно, сделали а по высшему классу, я доволен. Немножечко все-таки обидно, но я думаю, что все-таки когда-нибудь, даже в следующем году Украина обязана, просто обязана выигрывать. В принципе, тебя сборная – это макет как бы на национальную сборную. Уже думаешь про Литу, про лето? Конечно, конечно, конечно. Интересно будет поработать с новым тренером. С игроками, которые набираются опыта в Европе и за океаном. Я думаю, сборная Украины только набирает темп, прибавляет с каждым годом. Я думаю, покажем хороший результат в две. Да, я думаю, на сборную это не повлияет, потому что будет совсем другой настрой, другая подготовка к игре. Ну и задача все-таки не получить больше удовольствия, да, все-таки главный результат все-таки э, на Евробаскете, поэтому, думаю, не повлияет. И было приятно пообщаться со всеми ребятами, некоторые, может быть, в сборной даже не будут, да, ребята, некоторые, ну посмотрим, в общем, э, Но ну, в принципе было очень позитивное такое настроение два дня эти.